Всем привет! С вами снова я. И сегодня я заливаю костеры голубого цвета. У девочки был именно запрос на голубой оттенок, поэтому делаем. Замешала жидкую смолу, поделила ее на 2 стаканчика, почти половину оставила прозрачной, а второй стаканчик поделила еще на 2 половинки. Замешала такой голубой красивый оттеночек, он прям небесный получился, очень красивый. И проливаю ее по краям молда. Проливаю так не жалею, но и не слишком много. А в серединку у нас пойдет прозрачная смола. С прошлыми, кстати, подстаканниками голубыми у меня случилась лажа. Извините, но как есть. Они у меня почему-то деформировались. У меня такой первый раз. Будем дальше разбираться, что же произошло. Итак, заливаем в серединочку смолу прозрачную, чтобы она так красивенько у нас соединилась с голубой. И даю ей немножечко постоять, чтобы разошелся немножечко цвет. Пропшикала обязательно ремувером, чтобы убрать пузырьки. И замешала еще синий оттенок и добавила в него немножечко перламутра. Тоже хорошенько промешиваю, чтобы все хорошо перемешалось, соединилось. И проливаю ее тоже сверху голубого цвета, тоненькой струечкой, не слишком много. Даю ей немножечко тоже разойтись, постоять чуть-чуть. И кисточкой сделала такие узорчики, но я думаю, что они у меня не сохранятся, потому что смола все-таки жидкая, она не сохранит этот узор. А в серединку добавляю немножечко золотой паттали. Я ее обожаю, особенно в таких сочетаниях. Утрамбовываем ее. Измельчаем кисточкой, силиконовой палочкой, всем чем угодно. Утопила я свою патталь, поделила ее такие на маленькие волокна. И у нас получилась такая красивая серединочка. А дальше я решила еще добавить таких узорчиков, петелечек для объема. Ну и, собственно, вот готовый результат. Теперь ждем демолдинг. И у меня есть еще идея, я хочу сделать финишный слой белый, чтобы голубой был четко виден. Ну и посмотрим в итоге, что получится. Покажу вам попозже.